Леня, что случилось? Да пограничники, понимаешь, обстреляли. Черт. Доставил. А что случилось? Меня пограничники обстреляли. Возвращаю вам посылку обратно. Возьмите, пожалуйста. Это круг? Да, Да, мой брат. Вы очень похожи. Кто второй? Да понимаешь, он должен был взять посылку. Зольтендас пакет Юбергейбе. So, Ага, вот для вас. ich danke. Благодарю вас. Вы ранены? Ach so, bitte nehmen Sie Пожалуйста, прошу вас в машину. Anton, Постелите что-нибудь на заднее сиденье. Entschuldigen Sie bitte. Я могу быть свободен? Jawohl, Sie können fahren. Danke. Да, пожалуйста, можете ехать. Rufen Sie sofort einen Chirurgen. Срочно вызовите хирурга. А что Darüber случилось? später. Позже. Else, Bitte? Немедленно приготовьте постель. übergeben Sie Передайте, das dem пожалуйста, Chef. это шефу. Komme später Я nach. заеду немного позже. Товарищи, кто до Янтарной? Прошу за мной. Да, пожалуйста. Прошу. До свидания. Будьте здоровы. Скажите, вы из Соснового воздуха? Да? А у вас будет еще рейс? Нет, последний. Ага. Здорово, Петрович. А, здорово, Бугин. Халтуришь? Да, тебе бы так. Ага. А вы скоро обратно? Да, едем сейчас. Можно сесть? Пожалуйста, садитесь. Спасибо. Есть кто до Сосновой? До Сосновой есть кто? Петрович, Да. что у вас там за шум был ночью? 2 гаврика тягу дали. Говорят, стрельба была. Говорят. Не поймали, не знаешь? Кто ж знает? Лодку нашли. Насос они у нас в гараже стянули, тоже нашли. А про них ничего не известно. Да что ты? Их вещи из санатория пограничники забрали. Во как. Что там? Остановите. Остановитесь, пожалуйста. Укачало? Да, нехорошо как-то стало. Вас подождать? Нет, ну, тут недалеко, я дойду. Оба ушли или обоих взяли? Или один ушел, другого взяли? Черт его знает. А что, если я ошибся, и Бекас все-таки контрразведчик? Если это так, то он должен был прийти. Зачем исчезать, не похоже? Проверит путевки. Где получены? Кто получал? Пенсионер Дембович. Так оно и будет. Сегодня воскресенье, значит, проверить смогут только завтра. Незачем заранее отпевать себя. Со мной разговариваете как с мальчишкой. Как с пожилым мальчишкой. У вас родственники есть, Дембович? Вы же знаете, что у Дембовича никого нет. Родственники жены. Была сестра в Ставрополе. А в Благовещенске? Тетка, но я же не знаком с ней. Придется познакомиться. Сегодня же вечером уезжайте. Билет я вам достану и заеду за вами. Соседям скажите, что поехали проведать тетушку в Благовещенск. Куда ехать, я вам сообщу на вокзале. Надолго? Если вам не повезет, этот вопрос зададите там, завтра на Лубянке. Теперь, если его не трогать, он все поймет. В его положении выход один – исчезнуть. Ну что ж, мешать не будем. Посмотрим, где осядет. А Дембовича допросите. Ян Евгеньевич, отоспитесь в поезде. Билет я вам достал. Собирайтесь.
02:45. Да? Нет, ее нет. А что передать? Но она будет после обеда. Ну, пожалуйста, вы не беспокойтесь, не беспокойтесь. Я пошлю машину. Пошлю машину, не волнуйтесь. Ты что? Что случилось? Мотор чего-то барахлит. У меня еще в районе ездка. Подкатиться бы к Николаю Ивановичу, чтобы дал другую машину. Он ушел. Подожди, я попрошу механика. Кто дежурит? Дядя Леша. Ну, Остаешься за диспетчера. Зорин, путевку подпиши. Ну, все в порядке. Уговорила. Поедешь на машине Сливы. Сменщик его заболел. Ну, люди же увидят. Ой, с ума сошел. ну и что? Пусть видит. А путевку-то?
Зароков. Мы готовили эту легенду для одних. А теперь ты уходишь с ней для других. Меняются хозяева. Меняются страны. И всюду мы не дома, всюду мы чужие. Если бы я мог, я пополз бы сейчас на коленях в Россию. Они бы вас подняли, отец, поставили к стенке и шлепнули. А что прикажешь им делать? Всю жизнь я боролся против них. Освобождал Россию. А в итоге она освободилась от нас. Как шлюхи мы шли на содержание к одним, к другим, к третьим. Не брезгали даже гестапо. А им было всем плевать на нас, на наши идеалы. Кто мы им? Кто мы теперь России? Вот ты, последний из рода Тулиев, должен пробираться на родину тайком, под чужим именем. О, Господи! Лучше не знать, не думать обо всем этом. Просто мы с вами не очень счастливые люди, отец. У вас не было выбора. В 17-м году был. Был, Миша. Выбор всегда есть. Я мог бы остаться тогда в Петербурге. Да, и ваши друзья сочли бы вас предателем Родины. Да. Но выбор был и позже. Когда? В Париже. Я мог бы работать тогда, шофером такси, как делали многие. И у тебя сложилась бы иная судьба. К чему говорить о другой судьбе, отец? Я разведчик. Так же, как и вы. В конце концов, каждый зарабатывает как может. Да, но досадно, что все это зря. Все мои сбережения я переведу на твое имя. Отец. Молчи. Ты ведь уезжаешь не на год, не на два. Бог знает, когда ты понадобишься здесь. А я чувствую, что мы больше не увидимся. А я завидую тебе. Ты знаешь, за последние 15 лет у меня появилось одно желание. Выйти рано утром на речку, закинуть удочку и поймать обыкновенного русского окунька. А, Мишка, ты береги себя. Авария. Ну и что? Ну, с кем не бывает. Дело такое. Виноват, так отвечай. Зачем же бежать? Откуда у него деньги такие? На ипподроме выиграл. На ипподроме. Слушай ты его больше, наговорит он тебе. На ипподроме, облигации, лотереи. Ты деньги в милицию отнесла? Все? Ну, а что сказали-то? Когда надо будет, вызовут. Это да. Слушай, а вот ты не замечала, может, у нее дружки какие появились, знаешь, бывает как? Дядя Леша. Человека несчастье одно за другим, а вы? Сколько лет сестру искал, нашел и... Вот это еще. И я. Чего ты? Зря ему сказал. Ну, что я сказала? Я ребенка жду, дядя Леша. Так. Значит, откупиться хотел. Дядя Леша. Ну что, дядя Леш? Дядя Леш. Ты об этом в милиции говорил? Ну так вот, пойди и скажи. Никуда я не пойду.
Не пойдешь. Ну так я пойду. Я то дело так не оставлю. Найдутся, Колик. Так ведь обидно, товарищ полковник. От самой границы вести и так бездарно. Ты скажи спасибо, что жив остался. А то пришлось бы тебе беседовать со стариком Дембовичем. И дом сгорел, и сам Дембович сгорел. Или пристукнули перед тем, как поджечь. Одним словом, нет его, и концы в воду. А долго меня тут продержат, а? Но специально держать не будут, не волнуйся. Ты вот что, Сережа, как встанешь, поезжай-ка в Кузовки. С ружьишком побродишь, порыбачишь, там, говорят, на мормышку хорошо берет. Да ну что, Владимир Ну чего, Гаврилович? отдохнешь. Кстати, вот за этим местом посмотришь. Угу. Это озеро? Павел выбрал вот здесь. Guten Tag, Elsa. Bitte schön. Здравствуйте. А, Витя, здравствуй. Брат мой. Здрасте. Молодой человек, прошу вас, спуститесь вниз. Begleiten Sie ihn, bitte. Jawohl. Вам дадут бумагу, напишите свою биографию. Я ж писал уже один раз. Пишите еще раз. И поподробней. Bitte. Можно. Ну как путешественник? Да побаливает. Я вот зачем пришел. Слушай, Вить, выключи ты эту бодягу. Так спокойнее. Что, послушиваешь, что ли? На всякий случай. Там дорожал, теперь тут дорожал. Да что? Как ты познакомился с этим парнем? Через Дембовича. А как Дембович собирался прикрыть твое исчезновение? Я получил от жены телеграмму со срочным вызовом и должен был дать ее Павлу, ну, чтобы тот показал администрации. И написал записку соседу, чтобы тот отдал вещи. Ты так все и сделал? Нет, не успел в эту суматоху. А какое это имеет значение? Павел-то все равно здесь. Сейчас все может иметь значение. Тебе и Павлу надо излагать историю с телеграммой и вещами так, как должно было быть. А кого это интересует? Твой побег готовил не Дембович, а наш резидент. И он не вышел на связь. А его отец, старик Тульев, работает с моим шефом уже с 30-х годов. Так что, если сына расшифровали из-за этой вашей истории… Значит, будут допрашивать. Еще как. Через полиграф пропустят. Что это такое? Детектор лжи. Слыхал? Читал. Пропаганда. Мало ли, что ты читал. Штука серьезная. Но можно ее обмануть. Держись понахальнее. И все. И этому скажи. Да он не дурак. Посмотрим. Шеф не исключает, что он советский разведчик. А вся ваша история – спектакль. Пел березовый сок с ненаглядной пионией, стогу ночевал, что любил, не сберег. Фёдор, sobald Sie fertig sind, Закончите эту работу, вымойте машину, пожалуйста. Я Gnädige Frau. Что имел, потерял. Был я смелый, удачлив, но счастья я не знал. Молодой человек. Написали? Я меня Написал. Все?
Что помнил? Надышав Родился, не крестился, не женился, пока не помер. заморских дорог. До города далеко здесь, не скажете? Будьте здоровы. Покеда. Ist der Arzt gekommen? Er wartet schon. Okay. Bitte. Прошу. Guten Tag, Herr Doktor. Добрый день, доктор. Ein neuer Patient. Ваш новый Weiß er, warum пациент? er hier ist? Он знает, зачем его привели hat keine сюда? Ahnung. По-моему, не Врач. догадывается. Wie fühlen Sie sich? Здоровье вас, ничего? Auf Russisch soll das gut bedeuten. Ach so. Sie haben heute Whisky getrunken? Вы ведь, конечно, пили сегодня? Эту гадость не употребляю. Nein. Sie haben Rauschgift eingenommen? Наркотики? Что, я псих, что ли? Нет. Betreiben Sie Sport? Вы занимаетесь спортом? Да, приходилось. Бегал. Läufer. Läufer? Welche Strecken? Какие дистанции? На длинные, пока не поймает. Langstreckenläufer. Ah, solange man ihn nicht erwischt. Oh, ja. Kommen Sie. Прошу. Dieses Gerät kennen Sie? Вы знаете, что это за аппарат? Счетная машинка какая. Erklären Sie. Это полиграф. Публика называет его детектором лжи. У вас о нем много писали. Вы что-нибудь слышали? Да так, болтали на пересылке, всякой толком не понял. Это аппарат, который отгадывает мысли. Ну да. Не верите? Er glaubt es nicht. Werden wir Ihnen gleich einen Trick zeigen? Сейчас мы вам покажем один фокус. Не возражаете? Ну что, валяйте. Moment, Moment. Nehmen Sie Platz, bitte. Пройдите, пожалуйста. Setzen Sie sich. Садитесь, пожалуйста. Сейчас мы отвернемся, а вы задумайте любую цифру, ну, скажем, от 1 до 8. Запишите ее, пожалуйста, и спрячьте бумажку в карман, чтобы без обмана. Только вы отвернитесь. Bitte wegzuschreiben. Готово? Можно? Сейчас я буду называть цифры, а вы в любом случае, даже когда я буду называть задуманную, должны отвечать «нет». Ясно? Ясно. Валяйте. Fliegen Sie geradeaus. Смотрите прямо перед собой. Hallo? Guten Tag, Herr Krug. Добрый день, господин Круг. Der Arzt ist momentan beschäftigt. Врач сейчас занят. Auf Wiedersehen. Alles fertig. Gut, wir beginnen, Herr Doktor. Начинаем. 1, Нет. 2, Нет. 3, Нет. 4, Нет. 5, Нет. 6, Нет. 7, Нет. 8. Нет. Wie ist das Ergebnis, Herr Doktor? 3. 3. Правильно? О, дает, а? Угадал? Вот видите? То, что мы сейчас проделали, будет ключом для последующей расшифровки ваших ответов. Всякий раз, как вы соврете, аппарат это зафиксирует, а мы сверим с ключом. Ладно, валяйте. Хорошо, приступим. Теперь будете ответить на вопросы только да или нет. Смотрите прямо. Прямо перед собой. Fertig, Herr Doktor? Fertig. Вы родились в Москве? Да. Ваш отец жив? Нет. Вы коммунист? Нет. Вы служите в органах безопасности? Нет. У вас есть дети? Нет. Круг вам передал телеграмму от жены? Да. Вы живете в коммунальной квартире? Да. Отдохните. Ну, ничего, я не устал. Интересно даже. Как в кино. Пожалуй, будет еще интереснее. Между прочим, вы ездили на станции Кузовки? Лучше б не ездил. Вот вам карта Кузовки. Отметьте точно, где брали пробы Асондеады. Землю и воду. Вот здесь недалеко от шлагбаума. Метров 300. Вот здесь. Aha, gut. Zweite Seance. Doktor, weitermachen. Setzen Sie fort, bitte. Продолжим. Ваша мать жива? Да. Зароков работает шофером такси? Я не знаю никакого зарока. Слушайте,
только да или нет. Смотрите прямо. Вы сотрудник иранской разведки? Нет. Вы советский разведчик? Нет. Вы коммунист? Нет. Леонид Круг отдал вам свои вещи в санаторий? Да. Вы сегодня завтракали? Да. Зароков выше вас ростом? Не знаю никакого Зарокова. Слушайте, только да или нет. Смотрите прямо. Вас зовут Павел? Да. Вы хотели попасть за границу? Да на кой нам не нужна? Слушайте, только да или нет. Смотрите прямо. Sprechen Sie Deutsch? Нет. Почему вы отвечаете, если не знаете по-немецки? Учил когда-то в школе, пока не выгнали. So. Bitte weitermachen, Herr Arzt. Setzen Sie fort, bitte. Вы познакомились с Дембовичем в ресторане? Да. Вы хорошо спали сегодня? Да. Вы бывали на Лубянке? Нет. Вы коммунист? Нет. Не орите, молодой человек. Ruhe, junger Mann. Doktor, noch einmal. Gut, bitte. Вы познакомились с Дембовичем в ресторане? Да. Вы хорошо спали сегодня? Да. Вы бывали на Лубянке? Нет. Вы коммунист? Нет. Круг вам передал телеграмма от жены? Да. Вы знаете Михаила Зарокова? Нет. Bitte schön. Danke, Ilse. Ja. Да. Hans soll den Wagen bringen. Попросите Ганса Его. приготовить машину. Слушаюсь. Also, was ist los? Ну так как дела? Wenn er sich wirklich verstellt, Если dann он macht er das притворяется, sehr то очень искусно. Ich kann nicht Во zur всяком gleichen Zeit случае, я не мог заметить игры. Wir werden noch sehen, was uns der Посмотрим, Arzt что auf скажет unsere доктор, Aufzeichnung когда sagt. расшифрует свои графики. Ich bin von dieser ihrer Technik nicht sehr großer Meinung. Я не очень доверяю этой вашей Weißt du eins? технике. Я знаю одно. Надежда hat sich nicht gemeldet. Надежда не вышел на связь. Was ist passiert? Что там произошло? Hochgegangen? Провал? Einen solchen Aufklärer zu Потерять verlieren. такого разведчика. 10 solche wie Sie 10 können таких, nicht как вы, не ersetzen. стоит его одного. Oder jede Beleidigung. Ну, только без всяких обид, пожалуйста. Weshalb schweigen Sie? Что же вы молчите? Wir werden es noch mal überprüfen. Попробуем еще раз Versuchen Sie es. проверить. Попробуйте. Haben Sie erfahren, von wo Вы узнали, где он брал пробы? Hier. Да, здесь. Вот тут. Stellen Sie sofort verbinden mit Немедленно свяжитесь с Москвой и попробуйте через дипломата или через какие-нибудь другие каналы. Ну, в общем, побольше инициативы. Получите повторные пробы земли и воды. Aber vom gleichen Ort. Wird gemacht, Herr Chef. Будет сделано, шеф. Hören Sie nun, А сейчас допросите Круга Ja, und и этого. diesen da schlage ich vor, bis Этого zum я предлагаю до Eintreffen der получения Proben пробы изолировать in der музыкальную шкатулку. Musikstube zu isolieren. Sie sind sehr Вы очень erfinderisch. изобретательны. Dort wird er Zeit zum Nachdenken haben. Да, у него будет время подумать. Links. Налево. Еще раз налево. Вниз. Пожалуйста. Ein neuer Patient. Oh, bitteschön, treten Sie ein. Наша музыкальная шкатулка. Заходите. По-вашему, сколько здесь? 2 с четвертью. Карата, заметьте. А то, что вы мне, извините, сучили... Николай Николаевич. Ладно, ладно. Так когда же я получу компенсацию за свою доверчивость, а? За вами, насколько я помню, 1000. Одна. Но новыми деньгами. Алька, я предупреждал. Подождите последний раз. Клянусь. Хотите, спишем долг. Но учтите, я это предлагаю только из любви к вам. Каким образом? Надо слетать в Новотрубинск. Там еще проехать километров 30. И все-навсего взять, привезти горсть земли и флакончик воды.
со станции Кузовки. Там вот так шлагбаум, и метрах в 300 от него мостик, понимаете? А под ним речечка. Что? Ну, речушка. А в ней водичка, которая нас интересует. Лады. This way, please. Make yourself comfortable. Not a bad place here. Black coffee. Toast? Toast and butter. Please make it quick. Yes. Tout de suite. Так вот вы теперь чем занялись? А вы не углубляйтесь в анализ. Вы сообразите, стоит ли горсть земли 1000 рублей, и все станет легко и просто. Ну, дорога, разумеется, за мой счет. И суточный. И квиты? Абсолютно. Алик, не комбинируйте. Не вздумайте брать землю со своего двора, а воду из крана, понятно? И оденьтесь как-нибудь попроще. Ну, человек с фантазией, сообразите. Вы знаете Сорокова? Нет. Вы знаете Сорокова? Нет. Вы знаете Сорокова? Нет. Вы знаете Сорокова? Нет. Эх вы, сани, что за сани? Звоны мерзлый осин. У меня отец крестьянин, но я крестьянский сын. Кто увидел хоть однажды этот край и эту гладь, почти березки каждый ножку рад поцеловать. Вот вам карта Кузовки. Отметьте точно, где брали пробы Wasser und Erde. Землю и воду. Fjodor, sobald Sie fertig sind, waschen Sie bitte den Wagen. Jawohl, gnädige Frau. Я в весеннем лесу пил березовый сок с ненаглядной пивуней. Danke. Доброе утро, господин Матвеев. Привет. Какое сегодня число? Не имеет значения. Когда вы были последний раз на Лубянке? Воду включите. Вы вспомнили, кто такой Михаил Сороков? Я же говорил, не знаю я такого. Не знаю. Не знаете? Это правда? Слушай. Пошел ты со своим Сороковым. Знаешь куда? Спокойно. У вас еще будет время вспомнить. Пока получим повторные пробы со станции Кузовка. Ну как же так? Если бриллиант, который вы продали этому Коки, оказался фальшивым, то почему же вы не вернули ему деньги обратно? Да потому что, когда это выяснилось, деньги я уже потратил. Вы были у него дома? 2 раза. Встречали кого-нибудь? Да, 1 раз встретил какого-то иностранца. Он на профессора похож. Такой роговые очки, вот прическа, как у вас, только седой. А почему вы решили, что он иностранец? Я их сходу узнаю. Общался. Валютные махинации, спекуляция драгоценными камнями. Уже одного этого достаточно, Ступин, чтобы осудить вас по всей строгости. А тут докатились до измены. Я не изменил. Потому что вас остановили. Скажите спасибо леснику. А если вас не задержали в Кузовках? Подумайте, Ступин. Или пеняйте на себя. Ну ладно, мы обо всем поговорили. Вам придется задержаться здесь до часу дня. А потом вы свободны. Передайте этому Коки землю и воду. Хорошо. Но если он каким-нибудь образом узнает, что вы были здесь... Нет, даю слово. Честное слово. Ну ладно. Слушаю, Владимир Гаврилович. Идите, отдыхайте. Спасибо. В лабораторию. Срочно. Хорошо. И соедините меня с ними. I once had a dream of love.
Fühlen Sie sich wie zu Hause. Guten Tag, господин Круг. Привет. Darf ich abräumen? Я, Алекс. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Может, побрить тебе? Не, сохрани на память. Знаешь, где я был? Знаю. Это у них называется музыкальная шкатулка. Плевали мы с тобой, Леня, на всякие шкатулки. Хочешь, я тебе цыганочку с батей, а? А ты понравился шефу. Хотят тебя направить в разведшколу. И ты что, дисциплина? Свобода как осознанная необходимость. Плевали вы на эту свободу. Вы мне воли дайте, воли хочу. Не пойду в шпионы. Матросы, Шульце! Матрос Шульц. Шульце! Шульц. Mich? Меня? Sofort zum Kapitän. Пройдите в каюту капитана. Далее. Побыстрее. Запомните, его зовут Станислав Иванович Корнаков. Курнаков? Да. Найдете вы в городе Привольске. Вот рации, деньги передадите ему. В дальнейшем будет исполнить все его распоряжения. Вот пароль. Вторая половина у Корнакова. Вот шифр. А если я этого Курнакова не найду? Так да, этим видит в эфир. В ближайшую среду, 22 по московскому времени. Рации потом спрячьте. В общем, закрепитесь в этом городе. Поживите, устроитесь на работу. Можете даже жениться. Когда понадобитесь, мы вас найдем. Вот тут еще личная просьба. Газета «Русский мысль» опубликовала печальное известие о смерти графа Тулева. Это еще отец Корнакова. Прошу при первом же случае ему об этом сообщить. И мое личное соболезнование, mein persönliches Beileid. Jawohl. Это приемник обычный. После несложных переключений может быть коротковолновым передатчиком. А это что за календарь? Это часть ключа к шифру. Основной находится у Курнакова. В разведшколе я пробовал с 17 августа и вот до самой переброски. Да, перед самым окончанием пришлось попасть в госпиталь. Зачем? Я узнал от Круга, что в госпитале в это время находились 2 разведчика. Одного из них готовили к заброске к нам в Союз. Ну, я решил с ними познакомиться. А как попасть в госпиталь? Во время экзаменов по парашютным прыжкам пришлось подвернуть ногу. Вот попал. Удалось установить одного из разведчиков по кличке Джон. Вот здесь я его изобразил. Похож? Вроде. Как мне сказал Леонид Круг, этот Джон будет заброшен к нам летом. А что его может интересовать? Если верить Кругу, его очень заинтересовал один из наших делегатов на январском симпозиуме по ядерным проблемам. Дело вот в чем. За коктейлем этот ученый в полемическом задоре сказал о работе своего института гораздо больше, чем следовало бы. Но ЦРУ, естественно, сразу же ухватилась за это и теперь ищет к нему подходы. Да, кстати, Себастьян и Александр оба сотрудники ЦРУ, причем давние. Вот. Адреса конспиративных квартир и телефона я указал в отчете. Вроде все. Андрей Михайлович. Зароков нашелся. То есть как? Курнаков Станислав Иванович, он же Зароков, проживает действительно в Приволжске, Подгорной улице, дом 5. Работает мастером в радиомастерской. Рита, воды? Даю. Давай еще.
Главное в нашем деле что? Баранина? Вай. Дай мне 5 молодых барашков, да? Я возьму по 300 грамм мяса от каждого барашка, да? Так. На хороший шашлык больше не возьмешь барашка. Я вымочу мясо в белом виноградном вине, да? И дам его тебе. На, красивая женщина, делай шашлык. И ты загубишь баранину. Мама. Рита, пламя враг шашлыка. Борись с ним. Здравствуй, ма. Здравствуй. Как дела? Да какие у нас дела? Мы пенсионеры, народ бодрый. Надолго? Да как сказать? Похудал. Это тебе кажется только. Что это? Здравствуйте, Анна Николаевна. Заждались вас. Без хозяйки стол сирота. Ну чего ты стоишь? Терпения нет. Так готов. Давай. Быстро. Помоги, Сереж. У тебя что там? Квасок? Ну чего ж хорошо дома, а? Хозяйка. Рита? Да. Отлично. Она, что ли? Да что ты, уж больно красиво. Неужто мода на некрасивых пошла? Разрешите? Пожалуйста, Анна Николаевна. Отобьют, боюсь. У тебя отобьешь. Садись, хозяйка. Я вот о чем подумал сейчас. Наверное, когда-нибудь отпадет надобность в нашей профессии. И женам не придется ждать. И матерям волноваться. Я поднимаю этот тост за вас, Анна Николаевна. Спасибо. Будьте здоровы. За тебя, Павел. Спасибо. За твое возвращение. За дело, которому мы служим. Ну, так что же у нас получается? Зароков, конечно, обрадуется посылке. А вот обрадуется ли он твоему появлению? Вы думаете, он может меня подозревать? Уголовник, ты еще беглый. Ну, теперь-то. Если б мы знали точно, какие инструкции насчет тебя даст ему центр. А вдруг он захочет избавиться от тебя? В его-то положении не думаю. Да. Дембович-то он сам собственной рукой подпалил. Ну, допустим, что этот Зароков-Курнаков не очень тебе доверится. Одно ты должен сделать обязательно. Добыть ключ к шифру. Попробую. Ну как теперь, все хорошо? Да, все хорошо. Хорошо. 10 тысяч. Все нормально. Расписались? Да. Будьте здоровы. Простите, у вас есть кинескопы для рекордов? Зайдите через неделю. Через недельку? А раньше не будет? Нет, не будет. Ну что делать? Юра, я пошел пообедать. Хорошо. Выборнов. Слушай, долго мы еще гулять будем, а? Ну что ж, место тихое, народу ни души. Не боишься, Бекас? А ты меня не боишься? Репутация у меня подмоченная, место тихое, народ ни души. Мне надоели случайные встречи с тобой. На этот раз я тебя сам искал. Как ты мог меня искать? Через справочные. Барышня в окошке, милое дело. Руки. Ладно, и так помню. Подгорная 5, Станислав Иванович Курнаков. А? Откуда знаешь фамилию? Как тебя тут запугали-то, Миша. Погляди в чемоданчике-то.
Не бойся. Кому? Вам, Станислав Иванович. Откуда? Откуда? Оттуда. Разбогатели, а благодетелей своих не знаете. Идиот. С этого надо было начинать. Как попал туда? Длинная история. Адрес мастерской как узнал? Хозяйка твоя квартирная. Она мне много чего порассказала. Да? Слушай, нравишься ты ей, жуткое дело. Погуляй до вечера здесь, а потом вечером придешь ко мне на Подгорную и чемоданчик захватишь. У меня перерыв кончается. Отличная машина. Может работать как обычный приемник. Голос Америки запросто берет. Когда назначена первая передача? Каждую вторую среду с 22 до 23 Москвы. А прием? Себастьян сказал, сам грамотный. Разберешься. Что делал бы, если бы меня не нашел? Дали вот это. 17-го вышел бы в эфир в те же часы. А потом? Рацию спрятать, устроиться, ждать. Все дела. Что-то новое. Электроника. Что у нас сегодня-то? Вроде среда. Ступай, подыши. Да. Погуляй, погляди. Я в весеннем лесу пил березовый сок с ненаглядной пивуньей, в стогу ночевал, что любил, потерял, что имел, не сберег. Был я смел и удачлив, а счастья не знал, и носило меня, как осенний листок. Я менял города, я менял имена, надышался я пылью заморских дорог, где не пахли цветы, не блестела луна, и окурки я за борт швырял в океан. Проклинал красоту островов и морей, и бразильских болот малярийный туман, и вино кабаков, и тоску лагерей. Зачеркнуть бы всю жизнь, да сначала начать, полететь к ненаглядной пивунье своей. Да вот только узнает ли Родина мать одного из пропащих своих сыновей. Что-то стало холодать, а? Да, река близко. Пойду пройдусь. Добрый вечер.
Добрый вечер. Да вы бы пиджак одели, а то вечера ведь у нас холодные. Ну ничего, не замерз. Ну, смотрите. Я в весеннем лесу пил березовый сок с ненаглядной пивуньей в стогу ночевал. На-на-на-на-на. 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 На-на-на. Станислав Иванович, Да. хочу угостить вас О, фирменным блюдом. спасибо. Проходите, пожалуйста. Пирог с мясом. Спасибо, Елена Андреевна. Ой, а у нас радость. Да? В воскресенье сын из армии приезжает, отпуск дали. Ну, поздравляю. Спасибо. Ну, извините. Спокойной ночи. Спасибо. Спокойной ночи, Елена Андреевна. Понятно? Переезжаем, Паша? Или ты не Паша? Фамилия другая. Потапов. Так что ж, товарищ Потапов, на работу надо устраиваться. Я вроде не тороплюсь. Да. Кто не работает, тот... Точно. Слушай, а может на курсы шоферов пойдешь? А что, можно. Инструктор свой, на дому. Нравишься ты мне. Не пойму, чем, но нравишься. Не свести, денег не будет. Пил березовый сок. Слушай, кстати, о деньгах. Не в службу, а в дружбу. Может, съездишь на пару деньков? Куда? Туда. Да ты что? Надо. Повидаешься. Деньги передашь. Ты что, баба, что ли? Ну, в феврале должна была родить, понимаешь? Жена? О, да я, а? Давай выпьем. Присаживайся. Слушай, не хотел тебя сразу огорчать. Чего? Да понимаешь, перед самой переброской в газете «Русская мысль» прочитал я на предпоследней странице. Ты ведь Тульев? Ну? Вот слушай. В субботу, 19 июня, тихо скончался граф А.И. Тульев. Похороны состоятся 23 числа в Сен-Женевьев-де-Буа. Повтори. Там еще дальше есть. В 9-й день кончины будет отслушана панихида в церкви Знамени Божией Матери, бульвар Эгельманс. Тихо скончался. Жил тайно и скончался тихо. Он предчувствовал, он знал, что мы больше не увидимся. Круглыми сиротами бывают не только дети, Паш. Кругом 1000 людей, а ты один. Всем чужой. Теперь совсем один. А Себастьян учил, что разведчик всегда один. Разведчик? Тебе-то зачем? Интересно. Интересно. Одного интереса для такого дела мало. Выпьешь со мной? Не бросать же человека в таком деле. Пить в одиночку не по-русски. Только молча. Ты моего отца не знал, а говорить, что попало, не надо.
Хозяин вернулся. Последние годы отец жил мечтой. Мизерной и сентиментальной. Хоть раз посидеть с удочкой у русской реки и поймать обыкновенного окуня. Понимаю его, Паша. Просто посидеть с удочкой у реки. Просто посидеть у реки. Все. Организуем, Миша. Перевезу тебя на новую квартиру и сразу отправимся на рыбалку. Верно? Миша? Миша? Я погашу свет. Спишь, что ли? А? Мелочишка теребит. Да. Друзья! Вам чего, реки мало, что ли? Еще чего. Мы тут целую неделю прикармливали. Обязательно всем в кучу надо. Да-да. Не надо, Миша. Гражданин Курнаков, вы арестованы. Встаньте. Идите в машину. На, вытри. Я теперь понял, чем ты нравишься мне. Поздравляю. А шефа твоего нового как зовут? Монах. Монах? Ну что ж, будем работать на монаха. Надежда-то теперь ты? Я? Да. Ага. Когда у тебя с ним связь? В среду в 22 Москвы. Значит, завтра. Завтра.